Ребят, быстрее снимать с этой музыкой видео, потому что именно под этим звуком, не под этой песней, видео было много лайков и даже просмотров. Я это проверяла, у меня было 1000 просмотров. Быстрее делайте это. Именно где я написала для вас, прочитайте и делайте. Все, кто хочет набирать активы, то с этим звуком делайте видео. Потому что с ним вы можете получить много-много лайков и даже подписок. Ведь это не только оно, но может и с другими тоже, которые особенно я вам скажу. Я говорю пока что одно, а другой-то я скажу в другой раз. Нет, не под этот звук, который я вам покажу, без него напишу. Могу написать под названием, как вы хотите. И даже под комментарием, который вы мне написали. Если не будет комментариев, то я напишу сама. Напишу название такое. Все равно я напишу название вам. И даже если я могу еще на комментариях написать. Удачи. Счастливые. Мне удачи вам.